И всем привет, ребята! Сегодня я вам покажу, как скреплять вещи. Мне надо для этого скина скрепить вещи. Из этого я вам хотела заснять туториал. Кстати, я снимаю на балконе. Давайте начинать. Начать заходим в Safari, в Google. Все равно во что. Ой. Мы это пропустим. Ну вот, вы зашли. Ой. Потом вам надо написать вот эту штуку. Вам надо написать вот это roblox.com.red. Вот это поставьте на паузу. Ну вот, наверное, хватит. И теперь заходите на первую ссылку Login to Roblox и нажимаете на вот этот Roblox. Нажимаете на букву А и нажимаете на... Ой. Забросить настроенный веб-сайт. Нажимаем сюда. А теперь нажимаем вот на эти точки и нажимаем на аватар. И у вас тут будет вот этот такой типа ваш аватар. И я упал. Ладно. Короче, у вас тут будет... Я сейчас пересяду. А то... На коврике пусть будем сидеть. Вот, у вас тут мини-аватарчик. И нам надо зайти... Мне, например, надо скрепить аксессуар на фейс. Мне кажется, каждый хочет себе скрепить фейс. Сейчас я... И потом... Вот. Теперь нам надо нажать на фейс. Вот, вы на фейсе. Тут ваши все аксессуары фейс. А мне надо вот эти клыки. Нам надо зажать. И тут будет написано скопировать ссылку. Заделываем это. И потом нам надо нажать на Adventures. Он в самом низу будет. И тут есть это. Теперь нажимаем сюда, и нам надо вставить. Если у вас iPhone, то просто, вставить надо. Вставить. Теперь нажимаем «Готово». И нажимаем на Save. Save. И у вас будут скрепленные вещи. Сейчас оно загрузится. Вот так вот. Надеюсь, помогло. Всем пока.